Всем привет! Сегодня мы будем говорить о том, что обуют модницы весной 2016 года. У нас в гостях создатель украинского бренда обуви Павел Горди. Привет! А, привет! А, давай поговорим сначала о том, как называется вот украинский, отечественный наш бренд обуви. А... И как он создавался. Да. Ну, смотрите, мы как бы уже скоро уже два года, но скоро это, весной где-то, вот, создавался он так, что мы с другом как-то биткались, думали, что что будет вообще происходить на стране, когда началась все вот эти события и так далее, вот, и решили как бы прийти к тому, что начали создавать какой-то бренд, бренд обуви, вот. Он до этого начал, ну он до этого сам занимался обувью на, на протяжении где-то пяти лет, вот. И как бы были какие-то средства и все такое. И вот мы решили как бы создать такую маленькую маленькую группу людей, которые начали вот это все осуществлять. Вот изначально у нас был, было трое человек, то есть по сути я занимался чисто продажами, а Сережа занимался чисто производством, то есть а, и вот как бы с этого мы все начали, сделали какие-то определенные модели, а, выбросили их в Facebook а, и начали по чуть-чуть как бы также отдавать своим друзьям, которые пробовали, испытывали и так далее. А, после чего как бы люди э, начали говорить какие-то свои мнения, свое мнение о продукте и так далее, говорили э, как хорошие, так и плохие, потому что изначально, когда ты начинаешь, что есть всегда какие-то ну, всегда есть плюсы, всегда минусы, есть плюсы и минусы и да? да, и соответственно вот э, когда мы начали э, аудитория была слишком маленькая, но тем не менее по чуть-чуть, вот э, мы начали ходить на разные фестивали. На тот момент, по сути, фестивалей было немного, но как раз в период, когда в стране начались сложные события, и вот люди начали как будто выходить из каких-то своих я не знаю, как это объяснить, <смех> <смех> своих норочек, да, и начали что-то чем-то заниматься, что-то продвигать, то есть, по сути, это начался такой, такой себе тренд, можно сказать, я не знаю, э, дай бог, чтобы этот тренд, наверное, продлился как можно дольше, потому что люди начали думать о том, что нам нужно создавать что-то наше, украинское, что-то качественное, все такое. А, по сути, появились вот эти все выставки, ярмарки, где можно было себя как-то представить, набить себе какую-то аудиторию. Вот по сути, с чего все началось, мы пошли на первые наши ярмарки, где наш, нас по сути начали оценивать каким-то образом. Вот, вот это в принципе такое начало. Вот. Начали запускать какую-то рекламную кампанию, запустили. Как-то оно по чуть-чуть начало идти, начали поступать заказы. Все изначально делалось через Facebook и через Сеть, Счет... да, да, mm -hmm. да, через интернет. Ну, и по сути, вот как бы из этого мы уже сделали что-то. Название, как бы оно по сути пришло от фамилии, по сути, с создателя одного из, потому что нас изначально было двое, вот, но в дальнейшем мы как бы разошлись, да. А, Давай, сколько сейчас вас человек работает? Сейчас вот. у нас персонал составляет 8 человек, вот. То есть по а сути. Где вы это делаете? У меня вопрос, просто это, это не фабрика, просто подвал, это не это не знаю дома. Смотрите, у нас просто есть такое разделение, есть есть производственная часть. Людей, которые занимаются на производстве. То есть, есть швеи, есть mm -hmm. люди затящики, серьезные, большие дядьки, которые mm -hmm. некоторые по 30 лет уже занимаются данной, в данной сфере. То есть и а, я не, не могу сказать, что это очень легко с такими людьми, но тут есть свой интерес в чем? В том, что а, у них, как бы всегда есть вот они, как будто вот я вот всегда прихожу и думаю, вот вот люди занимаются на протяжении 30 лет а, практически одним и тем же. И когда ты их спрашиваешь, оно вам нравится, они говорят, да, нравится. И они от этого получают кайф. И вот это как бы есть... Вот, например, я до этого работал в IT-сфере, да, то есть спросить... Так как вообще тебе зайти занесло в обувную сферу? В обувную сферу, вот я же говорю, что мой друг занимался до этого, пять лет. Я этим вообще не занимался. Вот и мы по сути, когда я уволился со своей работы, мне как бы нужно было искать себя, походил а, по собеседованиям, понятно. да, то есть там где-то дали отказ, там тебе что-то не подошло, как обычно вот это все бывает. Соответственно, когда мы пришли, когда я начал с ним вот это говорить о том, что давай, может мы попробуем создать обувь, он в принципе подумал где-то но недолго, я бы сказал, подумал. И, соответственно, дал свой ответ, что давай, давай, попробуем. На тот момент были какие-то средства, мы это все начали. Сколько вот, как... стоит запустить вот такой вот бизнес? Изначально это было это было 30 тысяч, которые потом переросли в... Нет, Гривен. в 60, а потом, в конечном итоге, сейчас на сегодняшний день это порядка 120 тысяч. Слушай, так можно не учиться Гриф. в университете, а пойти запустить, в принципе, свою брендовую бренду. Давай поговорим о самой обуви. Какая целевая аудитория? А, ну, смотрите, изначально, когда мы думали о том, какую обувь мы будем делать, то есть мы в принципе не предполагали, что это будет женская каблучка. То есть есть какие-то, ну, то есть есть свои нюансы производитель по производству, которые мы на тот момент не могли сделать. Мы решили то, что Наша целевая аудитория должна быть люди, которые уже сами зарабатывают. То есть, это пиарщики, там, те же радиоведущие. Короче, те, которые зарабатывают много. Те, которые зарабатывают, да, и могут к нам прийти. Вот. Обувь предполагалось, что у нас должна быть более легкая, casual. Где-то в каких-то смыслах и классику мы тоже делаем. Вот, но больше это casual обувь, которую можно одевать ежедневно и легко порхать по нашему нелегкому городу Киеву. И не только. Какой материал вы используете вообще? А, в основном это кожа, также ткани. Кожа украинская? Наша Нет, кожа ткани. на самом-то деле не всегда украинская. Я даже сказал, что в 20% это украинская, все остальное это возное, возно, возное сырье. Могу объяснить почему, потому что как бы э, на данном этапе в Украине по сути э, есть э, 2-3 больших производителя по коже, и то они особо не работают с маленькими такими. Такие монополисты. Да, Монополисты, которые имеют свой круг людей, которые у них по на постоянке заказывают. Не только в Украине, может быть, даже и в Польше, и в других странах. То есть, насколько я знаю, что они берут, отправляют и на другие страны. Но вот такие маленькие предприниматели, которые приходят, говорят, дайте нам шкурку, мы попробуем с этого что-то сделать. То есть особо нет, ну, то есть не... по сути общем, это на по... Не работает. да на розницу. А, то есть есть поставщики. А, в основном у нас есть два поставщика по городу Киев. Те, которые мы на постоянке работаем, это в основном Турция, Италия. Угу. Вот сейчас в принципе мы так больше переформатовываемся и а, начинаем больше работать с итальянской кожей есть просто ну то есть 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 отличие может быть там а, обычный человек этого может не увидеть но мы как со своей стороны когда ты начинаешь трогать и так далее то это соответственно все чувствуется текстиль, текстиль. наш Текстиль, текстиль. Турецкий текстиль наш турецкий а, бывает вот твид ну то есть если там шерсть или твид которую мы используем либо на подклад либо на обуви там таких вставных местах то это в основном э, италия mm -hmm. то есть... То есть, практически итальянская обувь <laughs> делается в украине ну можно сказать что с материалами да потому что но есть есть какой-то есть какой-то конечно у них рецепт хотя мы очень сильно надеемся что у нас в ближайшее время тоже появятся какие-то такие люди, которые поймут, что нужно там произвести что-то такое такое классное, что что будет носиться и это будут брать те люди, которым это интересно. То есть по, по сути творческий контингент, который занимается данным вопросом. Давай поговорим о э, ценовой политике. Сколько в среднем стоят демисезонка пара обуви женской вот мне интересно как жить и поэтому я хочу знать сколько стоит у вас шузы купить я понял демисезонка ну в среднем это где-то от двух до 4 тысяч то есть это в среднем и мужские и мужские в таком же эквиваленте в основном это у нас вообще обувь идет очень часто унисекс, которые подходит как женщин, так и мужчинам. Ну ]ищем. вот я, дам, <смех> <смех> дам, да, наблюдаю. Кстати, такой маленький секрет. Я всегда забираю с производства то, что типа где-то чуть-чуть, ну то есть в ликвиде и так далее. Ну, то есть где-то что-то не так строчку упустили, где-то что-то не подошло. Может, лучше продавать их <с просто по скидкам? А мы иногда друзьям продаем просто. Хорошая идея. Я запишу телефон. У нас, кстати, там еще есть несколько пар, где-то порядка десяти. Хорошо, вопрос у меня будет следующий о том, что будут носить весной, о том, где вы берете модели, и вот давай поговорим о стиле. Да. Смотрите, э, вообще, когда я прихожу там на выбор кожи, ну то есть у нас есть одно место, где люди очень круто разбираются в тенденциях, в трендах посезонных, э, то есть когда я прихожу и я на самом-то деле, как и все мужчины, немножечко дальтоник, вот. Но, но есть такая фишка, что ты приходишь, вот я знаю, что в этом сезоне, например можно сказать глобально что мир как говорит мировой институт цвета что мир устал от технологий а вот от этого всего развития от развития дронов которые будут летать нами давать вай-фай да то есть и по сути сейчас люди хотят чего-то более спокойного то есть такие розовые зеленые, бирюзовые, и все они должны быть такие более пастельные, более такие как припудренные, припудренные ну, цвета. все еще в моде у нас пастельные тона. Да, пастельные тона, ну то есть в прошлом году, если вы знаете, то есть насыщенный красный, это в принципе он тоже как бы будет в этом году довольно таки, мы кстати уже сделали. Я видела. Вот, то есть, ну вот вот такие цвета будут у нас в этом году. По поводу форм могу сказать то, что сейчас, если мы видели коллекции там, известных кутюрье, то сделали ставку на на обостренный носочек и кстати чтобы вы понимали ну это лодочки и для вот для женщин опять же таки опять будут в моде ботфорды некоторые даже сделали ботфорды опять опять ботфорды и это очень страшно потому что мы вообще ну где-то как раз в этом в этом мы чем-то и отличаемся потому что мы стараемся сделать то что будет удобно повседневно ну, то есть опять же, такие слепоны, кеды это понятное дело, что в этом году тоже будут. Если в прошлом году больше, кроссовки... есть, то есть, и слепоны, то есть, то есть, то есть, то да. то есть, то есть, то в этом году мы, конечно, будем все смотреть на то то есть, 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 то то есть, то то есть, вот то есть, то есть, вот. Такие вот штуки у нас будут в этом году. Супер. Интересненько будем следить за модой да. А теперь расскажи, как и где вас можно будет в ближайшее время найти. Какие у вас будут скидки? И вот Ну вот смотрите, нас можно найти по улице Воздвиженской 60. У нас там есть наш офис шоурум, как мы его называем. Ну, то есть, вообще правильно назвать шурум, но ну, мы называем его офис шурум, потому что мы там иногда приезжаем посидеть и что-то по поделать. Вот. В ближайшее время у нас будет как раз таки события вот в эти выходные это фестиваль, выставка, просто движение какое-то все свои, где мы будем выставлять свою обувь. Это как раз будет сезон распродажи. Вот. Весна, у вас зима. Скидки? у нас скидки будут порядка 35% на всю обувь, которая будет. Где-то будет порядка 50 пар обуви, которые мы будем выставлять. Вот. Хотим очень так распродаться и уже как бы с новыми силами подойти к новым, к новым моделям. У нас сейчас очень много. Мы в этом году как... Очень как-то очень много разработали и сейчас ввиду того, что мы готовимся к этому событию не хватает времени это все показать. Вот. но мы обязательно это все покажем. Хорошо, и напоследок, к сожалению, эфирное время наше подходит к концу. Напоследок бы хотелось попросить тебя рассказать, чем отличается ваша обувь от любой другой. И какие-нибудь несколько советов дать нашим зрителям, как отличить подделку, вот, например, от настоящей вот хорошей обуви качественной. Я понял. Так, по поводу особенность. Особенность. Особенность э, в том, что, по сути, вы можете прийти к нам, а вам померяют ногу, сделают для вас, вашу пару, в принципе, очень задемократично, И, э, то есть мы не, не, не дерем там 300 долларов, 400. То есть у нас нет такого. То есть, мы стараемся, чтобы люди к нам приходили все больше и больше. И нас, наш континент. То есть, чтобы вы понимали, у нас есть люди, например, те, которые сейчас уже имеют 10 пар нашей обуви. До 10 я не буду там точно даже и не знаю, на самом-то деле. Вот. То есть, э, особенность в том, что это легко, практично. Э, его можно одеть как э, на события какое то там свадьба э, просто какое-то событие, день рождения и, или просто какая-то тусовка людей, которая собирается, либо же одеть, ну не знаю, пойти просто погулять, то есть на ваш выбор, на все можно найти. А, по поводу а, как не попасться на как подделку, не попасться да? на подделку, Ну, вообще сейчас как бы как сказать на подделку очень часто можно попасться на подделку подошвенную, то есть, если вы пробуете ее на изгиб, и она э, очень жесткая, и э, вам кажется, не что сейчас сломаете ее, то, может быть, ее лучше не взять, но... Есть случаи, когда вы берете обувь с кожаной подошвой, вы тоже должны понимать, что она должна все-таки быть жестковатой. Если это обычная полиуретанная резина, то она должна сгибаться чуть ли не вдвое. А то, что касается кожи, кожу легко проверить, просто можно попробовать ногтиком где-то чуть-чуть так втихаря. Если верхний слой будет сходить, то, соответственно, это понятное дело, что сверху просто прослоенная э, какой-то резина или какими-то другими средствами э, не кожа, не до кожа, <сёздоров>, которая у вас просто проносится. Ну, бывает разница, если это козжицам, то он может там проноситься иногда три месяца и у вас будут просто заломы трещины и все такое а текстиль и швы вот например если... а, текстиль ну вы знаете текстиль ну, это же, наверное, не э, про... текстиль скорее всего Шу, скорее. круто э, смотреть если это плотный текстиль такой знаете где-то чуть-чуть даже дубовенький то он по сути должен быть э, ходовым в плане того, того что вы его не так скоро быстро убьете потому что если вы возьмете более натуральный текстиль тот же твит или э, ту же шерсть то вы где-то ее чуть-чуть зацепите э, и там будет просто нитки и все то есть есть плюсы например катона э, пропитанного где-то какими-то пропитками в том что он более износостойкий, а вот, например, что-то более натуральное с текстиля, то оно как бы не так носится. То есть их хорошо используют все производители на вставке, в тех местах, где они там меньше могут за что-то зацепиться. Вот и все. И а, скажи вот для людей, которых нет вас, не это не телеведущие, не какие-то люди, которые очень много зарабатывают. Где бы ты посоветовал, э, например, покупать обувь? Вот вроде хочется что-нибудь такое стильненькое, да, вот. Uh -huh. Но при этом нет финансовой возможности. Я uh -huh. сейчас скажу секонд-хенд. Это единственное. В таком случае это только туда. Все, хорошо. Потому что было время, когда я сами, когда были еще студентами, то сами туда забегали, так что... Там неплохие вещи Хорошо, спасибо тебе большое за интересную беседу. Я Нашим вам спасибо. Зрителям я хочу напомнить, что у нас был создатель украинского бренда T-Shoes Павел Горди. Оставайтесь с нами.